Напомним, что регистрация транспортных средств с объемом двигателя до 50 кубических сантиметров предусмотрена действующим законодательством. Данное требование вступило в силу с 1 января текущего года. Согласно постановлению Кабмина, первая регистрация скутеров и мопедов, приобретенных до 1 января 2010 года, проводится без предоставления его владельцами документов, подтверждающих правомерность покупки. При обращении к нам гражданин, Э, осматривает транспортное средство, в свою частности мопед, у эксперта, НДКЦ. Эксперт, в свою очередь, осмотрев данный, данное транспортное средство, определяет, это мопед или это мотоцикл. Э, если объем двигателя э, до 49,9 кубических сантиметров, то это будет мопед. Если объем двигателя, эксперт установил, что объем двигателя 50 и выше, это уже э, мотоцикл. Данная категория транспортных средств мотоциклы э, должны иметь все необходимые документы. И они не проходят по, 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 по упрощенной схеме, да. При регистрации мопеда или скутера в МРЭО у владельца возьмут пояснение о месте и времени приобретения техники и отправят это в Харьков, а уже оттуда, после всех проверок, придет разрешение на выдачу документов. А вот лица, купившие транспорт в 2010 году, обязаны принести в МРЭО документы, удостоверяющие законность приобретения. После того, как инспектор НДКЦ установил данный объем двигателя и определил, что не перебитая ни рама, ни двигатель, ничего, все нормально, значит, набирается заявление оператору. МРЭО набирает заявление, выдает платежки необходимые. По, по, по платежам чисто наших МРЭО, платежи там 155 гривен где-то порядка вот и платеж НДКЦ 238 грн. в эту сумму входит в стоимость тех паспорта и номерного знака Кроме того, для управления транспортным средством с объемом двигателя до 50 кубических сантиметров водителям необходимо иметь права категории А1, а их могут получить все лица, достигшие 16 лет. И здесь возникает парадоксальная ситуация. Оказывается, ни одна из трех имеющихся в Чугуеве автошкол подготовку скутеристов не проводит. Максимум, чем там могут помочь, прочитать 20-часовой курс лекций для тех, кто уже имеет права с другой категорией. Сами же владельцы скутеров на перерегистрацию не спешат, хотя и воспринимают нововведение вполне лояльно. По словам начальника МРЭО Владимира Коломойца, на сегодняшний день документы получили немногим более трех десятков человек. Сейчас пока закон еще не введен. Говорят, с первого сентября уже начнутся штрафы, консультизации. Я слышал как раз. Буду регистрировать. А цена не пугает? 300 рублей. Ну, знаю, про ваши все такое. Чтоб не было там Аварий на дороге. Уже регистрирую. Уже регистрирую, да? да? А почему? ну как, ввели правила, что штрафы платить, что ли? Так это ну все, ребята, так, до свидания. Так это хорошо или плохо, что ли? Да мне без это разницы. Хорошо, меньше будет аварий. Не меньше рады регистрациям скутеров и мопедов водителей автомобилей. Не секрет, что на дороге города и района выезжает немало детей которым не только нет 16, но и напрочь отсутствует элементарное знание правил дорожного движения. Касается это, впрочем, и скутеристов более старшего возраста. Конечно, хорошо. А почему? Ну, все должны с номерами ездить. Аварийной обстановки меньше на дорогах. Половина это точно вообще правил не знает, без правил ездит. Малолетние дети ездят, понимаете, или пьяные за рулем. Чтобы их тоже можно было наказывать. Единые и скутеристы, и автомобилисты в одном. С введением регистрации аварий на дорогах станет меньше. В свою очередь у сотрудников ГАИ появятся законные основания для борьбы с нарушителями. Однако, учитывая количество скутеров и мопедов и время, необходимое для их узаконивания, в ГАИ пока не планируют применять жесткие карательные меры, ограничиваясь разъяснением и убеждением. Так, во всяком случае, заявил на пресс-конференции заместитель начальника департамента ГАИ в Харьковской области Александр Азадский отметив, что срок регистрации заканчивается 1 ноября текущего года. Кроме того, он подчеркнул, что ответственность за непостановку на учет будет такая же, как и для любого другого транспорта, от 400 гривен. Естественно, что с 1 ноября высота инспекция начнет применять, ну, скажем так, предупредительно-профилактическую работу. То есть, ну, это так мягко сказано, грубо карательную работу. То есть, остановили культурно представились, документы есть, паспорт не зарегистрирован, составили протокольчик за несвоевременную регистрацию по статье 126, то есть, ну и так далее. Будут штрафовать, естественно, что людям это не нравится, люди привыкли, ну ездить да ездить, вы понимаете, потихонечку. Будут э, профилактически воздействовать. Тем временем в Чугуеве и районе Началом сезона регистрируется все большее количество ДТП с участием двухколесного мототранспорта. Буквально два дня назад в районе танкового переезда по Ростовской автодороге мотоциклист врезался в легковой автомобиль, серьезно повредив руку. А в поселке Чкаловская на день молодежи два человека на скутере врезались в дорожный знак. Один из них погиб на месте, второй с многочисленными травмами находится в больнице. Учитывая сложившуюся ситуацию, в ГАИ помимо проверки регистрационных документов и номерных знаков, будут требовать от водителей скутеров и мопедов передвигаться в шлемах, как это и предусмотрено правилами дорожного движения, и обещают регулярно проводить рейды по выявлению нарушителей. Михаил Киселев, Александр Евдокимов, телерадиокомпания «Слобожанка».